Производим монтаж камина. Так. Ну, как монтаж-то? Делаем конструкцию под камин. Это закладные нижние деревянные бруски 100 на 100 и 150 на 100, чтобы, когда камин поставим, давление оказывало на их, а не на гипсокартон, на железную конструкцию. Вот. Ну и здесь труба пойдет. Здесь зеркало будет. Вот так. Ну это потолки делал. Тоже, да. Такие. Если что-то кого интересует, спрашивайте.